Вітаю, друзі. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Тисніть дзвіночок. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам подобається відео. Пишіть коментарі. Дізлайкер. Зараз покажемо дізлайкер, щоб ні у кого не було претензій. Так. І що ж? Поехали, исполкуемось. Похож на Бандеру. Бандеровец? А вы нацист? А? Похож на нациста вы. Че я нацист? Я русский солдат. А, ну так значит нацист. Офицер. Потому что русский нацист офицер. Верить вам в аду, потому что вы прокляты. Знаете, почему прокляты? Потому что украинцы вас проклинают, и сам Бог вас проклинает. Да. Нацист, потому что у вас нацистская идеология в, вашем, в вашей стране. И когда вы говорите про Бандеровцев, это вскрывает, что у вас идеология нацистов. В, нацист, в Бандеровцев верят именно нацисты. Как в свое время нацистская Германия рассказывала, то про судеты, то про евреев, то еще про что-то. Вот и у вас, у нацистов такая идеология. К сожалению. К сожалению для нас. Вот что делать создать? надо? Что вы делать? Подождите, вот вы выход найдите какой, какой выход? Покаяться, скинуть вашего фюрера, путлера, покаяться перед Украиной во всем мире, выплатить вот репарации, выйти из из Украины. Вижу. И или вот этого скинуть. Вот его и скинуть. Так что хотите его скинуть? Слушай, честь имею, пошел скидывать. Слава Украине, братаха. Ну что ж вы так разводите? Я тут вас уже нацистом назвал. Да, действительно, что, хорошо выглядишь. Это как комплимент я сделал, похоже на Степана Андреевича. Да нет, я же... У не меня канал нас сейчас смотрит 1200 человек. О, привет вашим зрителям. Нехай Бог допомагає. Так, друзі, українці в основному так що можете привіт, передати, сказати пожелання українцям. Ну що, друзі, бажаю перемоги в Україні. Щоб цей нацистський рим в Росії якомога швидше. пав. Побільше снарядів. Полностью згодом з вами. Як вас звати? Дмитро! Дмитро разом до перемоги. Канал Едгар Миротворець, милості прошу, заходьте, подивимося. Тризуб, тризуб, зайця це орки показують, а ми тризуб даємо. Дякую. О, Успіхи вам. Все, разом до перемоги, чекаю на каналі. Едгар Миротворець українською. Добре.